привет. Приятного просмотра. Мы начинаем. Кто смотрит меня более-менее постоянно или периодически хотя бы из ролика в ролик, что хочу сказать. Хотелось бы спросить, помимо музыки, какие разговорные стили вы бы хотели послушать? То есть о чем вам бы интересно было бы послушать, смотря на то, как я катаюсь? То есть на какую тему вам бы интересно был бы монолог, грубо говоря? Пишитесь, кому интересно, буду читать и анализировать, насколько я смогу это реализовать на практике. И будем думать дальше, как улучшить контент. Еще одна небольшая просьба, объявление по поводу того, что у меня вот последние 2 ролика почему-то в просадке идут. То есть как-то медленно очень набирают просмотры. В этом видео в конце есть 2 подсказки на эти видео. То есть кому не сложно, просмотрите ролик до конца или там пролистните. Будет 2 подсказки на эти 2 ролика. И не поленитесь, посмотрите эти ролики. Будет очень приятно. Вот, ролики, в принципе, неплохие по оформлению и так далее. Но почему-то на YouTube они не зашли. Как-то 2 раза меньше просмотров. Хотя, по сути, те же самые ролики, что и обычно делаю. В общем, у кого есть время, буду признателен. Ну все, пока мыслей больше нету. Если что-то появится, говорю в следующем видео уже. Ждите, скоро все будет. Пока-пока.
feeling hot. Take off my sweater and my pants, and I start to dance, and all the sweat just goes down my face. And I pretend that there's nobody there but me in this place. I get deep, yo, I get deep. What? Woo! I get deep, I get deep, I get deep, I get deep. When he takes all the bass out the song, and all you hear is and it's like.